Первым комплектом на сегодня в работу зашли 17 диски и выкраска образец. Все полностью отпесочено, полтора день, подготовили к покраске. Сейчас наносим светлую грунтовую подложку, основной цвет будем красить светлое американское серебро Satin Silver. Финально мы цвета делать строим порошковым лаком. Так, прошел у нас цикл печи, 17 диски выехали. По светло-грунтовой подложке сейчас идет процесс покрытия основным цветом. Светлым американским серебром Satin Silver. Следующим этапом диски скроем порошковым лаком по циклу печи. Прошел цикл печи, 17 диски выехали под основным цветом. Сейчас идет процесс покрытия порошковым лаком. В конце видео смотрим готовый результат. Показываю готовый результат комплекта 17 дисков и одного образца. В основном цвете светлое американское серебро Satin Silver. Все получилось хорошо. Подписываемся на наш канал.